Вот я 1 мая выехал из Прусаки и автостопом 7 числа достиг Беларуси. И в Минске я с 8 числа с вечера на этой полянке. 9 числа люди здесь, несколько семейных пар отмечали праздник. 10 я здесь отдыхал в полном одиночестве. И 11 я поехал по делам, вечером вернулся. И вот 12 сегодня я просто отдыхаю, потому что у меня пережал позвоночник, нерв, наверное. И вообще устал я очень сильно. Ну вот эта полянка такая довольно большая. Ну, здесь довольно мне спокойно, никто не подходит, хотя пытается заговорить. Я бегаю в магазин тут в 500 метрах на станции Степная. Вот. Люди такие очень спокойные везде, все. И на рынке, и продавцы, и случайные знакомые, и кто угодно. Довольно тактичные. Отличие от россиян, они очень спокойные. Вот. У меня позавчера была годовщина смерти отца, 10 мая 79 года. Это уже 37 лет. Ну, брат 29 апреля, это 2 недели назад умер. Я, видимо, через месяц, через полтора-два, не знаю, как получится. Ну, вот тут, по-моему, какие-то цветы под деревом. Видно, не видно. Наверное, тюльпаны будут. Ну, хотя уже время тюльпанов, но это какой-то лист. То ли ландыш, то ли что. Ну, вообще, очень нравится мне это место. Вот. Получше, чем в парке около Керчи. Там казенка, да, намного лучше. Так, ну все, пока хватит снимать.